Всем привет, ребят! Сегодня у нас вторая прогулка с собакой. Каждые выходные гуляем. Ну, это у нас сегодня воскресенье, вчера гуляли. Сегодня, будем каждые выходные приучать. Местность, естественно, сменили. Причина тому, чтобы пес не привыкал к одной и той же территории, а было разнообразие по запахам, по рельефу и так далее. Вот, поэтому сегодня мы пошли прогуляться немножечко в другое место, приучаем собаку к автомобилю. Вот, отъезжаем с каждым разом все дальше и дальше будем отъезжать. Вот на этот раз отъехали, наверное, где-то с полкилометра еще дальше от дома. Вот. Ну, что хочется сказать. Сегодня попробуем начать элементарные тренировки, дрессировки собаки. Идем сейчас вдоль железной дороги. Только что прошел поезд. Значит, это необходимо для того, чтобы пес мог спокойно реагировать на шум и звуки посторонние, которые могут возникать в процессе его работы. В лесу, конечно, таких звуков нет, но там могут быть разнообразие других звуков, и чтобы его ничто не пугало. Вот. Его нужно как можно больше, чтобы он присутствовал там, где есть какие-то громкие звуки непонятные для него. Вот, и чтобы он привыкал к ним, и на них не было у него трусливой реакции. Вот, а сегодня мы попробуем, вернее не попробуем, а начнем тренировку команды «Ко мне». И также будем тренировать команду «Стой». Но команда «Стой» будет тренироваться во время питания. Далее я вам покажу, как эту команду мы будем изучать. Значит, команда «Ко мне». Байкал, Байкал, ко мне. Ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Вот собака подошла. Даем лакомство. Лакомство. И молодец, молодец, молодец. Говорим приятные для него слова. Все, молодец, отработал. Вот он маму ждет, переживает. Байкал, ко мне. Ко мне. Ко мне. Вот. Но сейчас он еще все это воспринимает играючи. Вот. Ну, в игре познается, скажем, вся суть команды. Вот ушли на более дальнее расстояние. Байкал, ко мне. Ко мне. Собака выполняет, угощение получает. Молодец, молодец, и благодарности. Молодец, Байкал, молодец, молодец. Гулять, гулять. Все, и освобождаем собаку, пускай занимается своими делами, чтобы он понимал, что команда «Ко мне», она не всегда, вернее, скажем так, это отдельная команда, которая должна выполняться именно тогда, когда она дается, а не то, чтобы рядом тереться для того, чтобы получить питание. Вот как раз сейчас идет поезд, реакция собаки. То есть, в принципе, он на него посмотрел, он посмотрел на поезд, и дальше его, в принципе, он не интересует и не пугает. Хотя первые звуки, особенно когда было торможение у поезда, он так отреагировал немножко, скажем, новый для него был этот звук. Он так на него немножечко пугливо отреагировал, но потом дальнейшее торможение поезда продолжалось, и он уже нормальная реакция была. Вот сейчас мама придерживает его там,
развлекает, гладит. Отходим на расстояние. Я думаю, взять расстояние еще побольше и уже подозвать пса к себе. Потому что, в принципе, он выполняет эту команду нормально. Нормально. Ну, давайте, вот, я думаю, вот такое расстояние будет, в принципе, нас устраивает. Ну вот, ребят, вот такое расстояние. Давайте позовем. Значит, как раз сейчас шум, поезд идет, машины идут. Байкал, ко мне! Байкал, ко мне! Вот пес работает. Байкал, ко мне! Ко мне! Что-то пошло не так. Байкал! Байкал! Ко мне! Байкал! Ко мне! Ко мне! Ну вот, пес отработал команду. Получает угощение. Ну и, конечно же, похвалу. Молодец, молодец, хороший, молодец, молодец, молодец. Хочу обратить внимание, что когда я доставал лакомство, я положил пакет с лакомством на землю. То есть он съел, и как бы тут же он запах этот, то есть он понюхал это место. Вот сейчас, видите, нюхает. Понюхал это место, где находился пакет с лакомством. Вот. То есть это тоже хороший показатель. Ну что хочется еще сказать. Сейчас хочу дождаться очередной поезд и попросить машиниста, ну, махнув рукой ему, чтобы он просигналил. Вот. То есть сигнал у поезда довольно-таки громкий, как вы знаете, чтобы посмотреть на реакцию собаки, чтобы хочу, чтобы он вообще не реагировал на посторонние звуки никаким образом. Таким образом будем потихонечку его приучать. Да, сейчас без камеры еще раз выполняли команду ко мне. Команду он выполнил играюще, весело, причем уже там не Настя держала его, удерживала, отвлекала. Вот, а он сам заинтересовался каким-то запахом в траве. Вот получилось, что мы отошли от него на какое-то определенное расстояние, метров, наверное, 15-20. Вот, после команды он исполнил ее идеально, просто идеально. Вот, ребят, идет поезд. Сейчас попробуем попросить машиниста, чтобы он нам просигналил. Вот тот самый поезд. Вот наш пес. Сейчас попросим, чтобы он просигналил нам. Если, конечно, это получится. Может, ему по регламенту не положено. Ну, как бы это... Нет, он нас просто даже не видел. Не обратил на нас никакого внимания. Машинист смотрел вперед. Все понятно. Там у него сигнал светофора. Он на него, у него все внимание было на светофор. Все ясно. Ну, в принципе, пес, видите, какой шум от железной дороги. Пес, в принципе, на него не реагирует. Ну вот, ребят, команда. Сейчас будем пробовать команду ко мне при постороннем шуме. Ну, поехали. Байкал, ко мне! Пес отрабатывает команду. Ко мне, мой мальчик, ко мне. Ох ты, и получает, конечно, угощение. Молодец, молодец, хороший пес, молодец, молодец, умница, умница, молодец, молодец. Здорово, красавчик, молодец, молодец. Так, ребят, за моей спиной идет поезд. Сейчас попросим машиниста, может, он отреагирует. Вот, молодец. Здорово, молодец. У пса нормальная реакция.
Не подпрыгнул, не испугался, ничего. В очередной раз отхожу. Мама там его отвлекает. Сейчас будем его звать. Байкал, ко мне! То есть вот в то время, когда я называл его имя, его кличку, он смотрел на поезд. Ай, молодец, молодец. Молодец, молодец, хороший пес. Молодец. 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 Ко мне, молодец. Молодец, ко мне, молодец. Ну вот, сейчас повторим еще пару раз, и как бы в принципе можно будет возвращаться. Потому что пес тоже устает, тем более он еще маленький. Повторюсь, ему 2 месяца. Вот, но решили его с самого юного возраста уже научать потихонечку приучать. Вот, сейчас отойду на расстояние порядка, наверное, около 100 метров. Вот, хочу, чтобы как раз сейчас тихо, поездов, машин нету. И я думаю, будет нормально. Сейчас мы отработаем эту команду еще раз. Ну и потом еще разочек, и все. И потом лакомство оставим для того, чтобы тащить его в автомобиль. Потому что автомобиль он побаивается. Байкал! Байкал! Ко мне! Байкал! Ко мне! Бежит. Ко мне! Ускоряется, когда я говорю ко мне, он ускоряется. Ко мне! Ай, молодец, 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 хороший пес. Умница, умница, молодец. Молодец, молодец. Ребят, хочу сказать, что все дрессировки и команды, которые вы хотите выполнять, особенно поощряя собаку лакомством, все должно происходить на голодный желудок. Вот мы с утра приехали, время 8 утра. Мы приехали и увезли собаку и начали с ней уже отрабатывать команды. Вот. Ну, еще, я думаю, разочек или пару раз отработаем эту команду. В принципе, вы уже видите, он ее в принципе работает. Он ее знает, эту команду. Надо будет закреплять. Время у нас есть. Пес молодой, поэтому будем с ним работать. Вот сейчас немного усложняем задачу. С дороги я сошел по пересеченной местности, по траве. Не волнуйтесь, прививка у меня есть от клещей. От энцефалитного клеща. Чтоб меня не съел. Вот он меня как раз не видит. Сейчас мы вот так вот куда-нибудь сюда отойдем. Тут какие-то ямы. Так, все, лакомство готово. Байкал, ко мне! Байкал, ко мне! Все, он меня увидел визуально и пошел. То есть он сначала выскочил на бугорок, посмотрел, оглянулся, огляделся вернее, увидел меня и пошел ко мне. Ко мне, Байкал, ко мне! Ко мне! Ко мне, мой хороший, ко мне! Ну вот, ребята, собака, значит, отработала команду. Все прекрасно. Я доволен. Пес тоже, как я вижу, доволен. Играет. Очень счастлив, что у него все получается. Ну а на сегодня, в принципе, это все. Всем мира, добра и удачи. Всех обнял. Ребята, еще рекомендую я, чтобы при походе в высокой траве, особенно в весенний период, это середина апреля, май, необходимо себя все равно, хоть и есть прививки, но нужно себя от клеща немножечко защищать. Значит, рекомендую
Вот так вот штаны заправлять в носки. Для того, чтобы, если клещ попадет к вам на обувь, он не мог сразу проникнуть в штанину и приползти к вашим заветным потаенным местам и впиться там. Вот. А шел, полз по одежде, и вы могли с легкостью его обнаружить и убрать с себя. Вот.